Всем привет! Я Наталья Шахматова, вы на канале Анапа, дома, недвижимость Анапа. Мы с вами сегодня посмотрим практически в городе интересное домовладение. Практически в городе это 900 метров всего от границы административной с Анапой, потому что фактически границы между Анапой и Анапской, где мы будем смотреть дом, нет. То есть вот такого рода инфраструктура городская доступна в любое время. Можно сказать, что это Анапа. И чем интересен наш сегодняшний объект, он на огромном для наших мест участке земли 15 соток. В хорошем месте, я бы сказала, даже в отличном месте Анапской, близко от центральной улицы и в то же время в тишине. Там такой интимный, уютный уголок, ничего не слышно неприятного, то есть городского шума. Исключительно замечательные звуки. Птицы, цикады, даже соседей не слышно, настолько большой участок. Кроме того, на самом участке есть несколько строений, и все это продается практически по цене земли. Я знаю, что бывает много у нас критиков, с ума сошли, как дорого. Такие у нас цены на землю в Анапской, в диапазоне 1 200 000 – 1,5 миллиона за сотку. И получается, что весь наш объект продается исключительно по цене земли. Несколько строений на участке. 2 дома жилых, они зарегистрированы как жилые. Один из них основной, постарше, примерно 80-х годов прошлого века. В 2000-х годах он проходил модернизацию, там огромные толстенные каменные стены. Он сейчас стоит, простоит еще бог знает сколько. Но, естественно, раз у нас не новый дом, сами понимаете, нет того, к чему мы сейчас уже привыкли. Панорамных окон, выхода на террасу. В общем, таких современных фишечек нет. Добротный, хороший, основательный жилой дом. Второй дом уже 2015 года. Он у нас зарегистрирован как жилой, и его можно использовать, вы увидите, как жилой, но использовался он как помещение подсобное. Третий дом тоже зарегистрирован, тоже капитальное строение. Это домик для гостей с баней. Кроме того, у нас весь участок хорошо оформлен, выполнен ландшафтный дизайн. Очень четко отделено дворовое пространство от пространства огородного. Помимо этого у нас имеется гараж, подвал. У нас там центральные коммуникации, кроме септика, подключена центральная вода, газ, причем газовый котел заведены в оба дома. С документами все очень четко, тоже это редко бывает, чтобы на все строения были документы, во все строения были проведены коммуникации, все это было сделано официально. Напоминаю вам, кстати, подписываться на другие каналы, на других ресурсах. Неизвестно, насколько еще хватит того или иного ресурса. У нас сейчас непредсказуемо, что могут отключить. Прежде всего на Telegram. Ссылки в описании под видео я всегда оставляю. Там же, где есть мои контакты, если вам что-то нужно спросить, узнать, уточнить. И там же, где всегда есть цена на объект. На вопросы, почему я не называю цену сразу, отвечала не раз, но тем, кто не слышал, повторяю еще раз. Цены на дома, на квартиры, на землю, они меняются. Изменить их в видео, если я их уже озвучила, я не могу. В описании цены стоят актуальные, их там изменить можно. Именно поэтому, а не из природной вредности, я не озвучиваю цену сразу. Пройдите в описание, это несложно. Итак, мы находимся как раз около нашего дома. Здесь 30 метров от асфальта. Будут докладывать, но пока сейчас город положил в 30 метрах, остановился от нашего дома. Есть тротуар, снаружи очень плотный забор, то есть полностью вы закрыты, ничего не видно с улицы и создается впечатление интимности. Здесь помимо забора 2 ворот, ворота с одной стороны и въезд, ворота с другой стороны. Выведено освещение, вот так вот выглядит с улицы. Давайте будем входить, смотреть, что у нас внутри. Вошли. Объект у нас сложный. Нам нужно прежде всего познакомиться с геометрией. Вот так вот выглядит дом снаружи. Один из домов. И сразу же справа второй въезд на земельный участок и въезд в гараж. Здесь дворик, въезд на парковочку. И сразу же быстро пройдем. Тут у нас соседи пришли. Надеюсь, они нам не помешают. Слева большой дом, он тоже жилой, тоже зарегистрирован, площадью 145 метров. С правой стороны за этим домом, за жилым, дом, который выполняет функции бани каминной, и тоже там его можно использовать как жилой.
в правом углу проход на непосредственно участок, который используется как огород. И там тоже есть хозпостройки. Вот здесь вот у нас двор. Возвращаемся к началу и заглянем сразу же сюда. Ой, смотрите, какая красивая сосна, уже взрослая. Вот здесь вот въезд в гараж. По всему участку есть дренаж, везде есть водоотведение. Вот в этом месте можно оставлять автомобиль, можно заезжать в гараж. Отмостка. Двор выполнен брусчаткой. Колодец, 2 септика, центральная вода, еще один въезд, навес. Площадка парковочная здесь под 2 автомобиля. Если нужно, можно продернуть к тому дому, будет 3 автомобиля, не считая той площадки, которую мы видели. Здесь вход в дом, который, собственно, используется как жилой. Небольшие комфортные ступеньки для перехода во двор. Вот эти вот мелочи, когда все уже отделано, видите, здесь выполнено террасирование. Вообще ничего не нужно доделывать по участку. И поскольку здесь небольшой совсем перепад высот, вот за счет вот этого перепада, здесь место для собаки можно использовать. Здесь это вентиляционные выводы из подвала, сейчас мы его увидим. О, олеандр молодой. С обратной стороны дома все сделано брусчаточкой, плиточкой, где нужно. Несколько выводов воды на участок. Вот из этого колодца. В колодце стоит насос, и полив осуществляется не центральной водой, а водой из колодца. Вот здесь вот этот дом. С одной стороны есть проход, с другой стороны есть проход. Ну, пойдем по порядку. Здесь у нас вход в подвал. Здесь вход-выход в гараж из гаража. Вот о чем я говорила, везде стоки предусмотрены. Сейчас с обратной стороны посмотрим. Здесь вход в каминную, в баню. Вот с обратной стороны у нас дом, веранда, и здесь видна мансарда. Ой, смотрите, какая красота. Как раз айва поспевает. И эта айва будет размером, наверное, с голову. Отличное дерево. Это уличный туалет капитальный. Здесь заканчивается аккуратный, красивый дворик. И выход непосредственно в зону участка, который используется для огорода и для хозяйственных целей. В данном случае для содержания птицы. Разного рода хозпостройки. Причем они, знаете, уже сделаны. Вот натуральный, видите, зимний дворец у куриц. У вас курицы будут нестись круглогодично в таком замечательном доме. Здесь открытый вольер. Они нам, кстати, еще подкудахтывают. С этой стороны вольеры закрытые. Тоже можно под птицу, под кроликов. И вот такой вот еще участок, огород. То есть вот только на этом участке земли 5 соток. Это небывало большой участок для Анапской. Заканчивается, вот как раз видно по забору, вот этим вот орехом. Здесь примыкает сад соседа, то есть тишина и спокойствие. Вот такой вот хоздвор, который отделен, очень четко отделен от двора жилого, цивилизованного. Сейчас мы с вами еще пройдем по дорожке. Ой, красота. Здесь можно высаживать цветы. Их, собственно, и высаживают. Просто сейчас уже подготовили все к осени. Вот это растение, кстати, кому интересно, это гинко билоба. Смотрите, какие у него фигурные листики. Ну и его, естественно, можно использовать для оздоровительных целей. Само по себе оно забавно выглядит. Здесь площадочка, качели. Вот с этой стороны у нас еще достаточно места. Тоже дренажные колодцы установлены. И здесь же, кстати, еще есть второй вход-выход вот в этот, во второй жилой дом. Яблоня тоже созрела. Весной буйство красок. Сейчас вот розы цветут уже не организованно. Они доцветают, поскольку осень. А весной здесь
Просто песня, как все колосится. Очень красиво. Вот здесь еще яблоня. Крылечко и вход вот в этот вот дом. Можно считать, что с геометрией участка мы определились. Конкретно по этому дому он как жилой не использовался. Он использовался как цех и место для гостей. Поэтому мы немного абстрагируемся от того, что там много оборудования. Вот это вот место используется, видите, домик для гостей, диван. И здесь большой, просторный, хороший санузел с умывальником, унитазом и стиралкой и местом под установку ванны либо душевой. Местечко там для этого есть. Просто потребности не было. Вот этот дом 2015 года. Использовался он для хозяйственных целей. Можно использовать его как жилой дом. Во-первых, тут заведено отопление, свой газовый котел. Стены вот эти вот с одной стороны, с другой стороны несущие. Все стены между помещениями можно удалять при необходимости. Хотя, в принципе, оставляешь вот эту коридорную систему. И здесь достаточно помещений. Справа может использоваться как гардеробное, хорошее, просторное помещение. Дальше проходим. Здесь у нас слева раздельный санузел. С этой стороны большая комната, которая у нас сейчас закрыта холодильным оборудованием, спальня. Дальше комната, которая может использоваться как гостиная. Здесь тоже стоят холодильники. Кстати, если кому-то нужно продолжать эту же деятельность, можно оставить оборудование. Все это обговаривается. Вот здесь большая спальня, причем с выходом, который я вам показывала, на участок. Еще одна комната, которая может использоваться как спальня. Везде установлены сплиты, везде установлено отопление, везде вент-каналы. Вот это помещение, как вы догадываетесь, это кухня с вытяжкой, вент-каналами. И вот это вот помещение, это котельная. Здесь как раз вход воды, газовый котел, бойлер, хорошо оборудованная котельная. Иными словами, вот эти 145 метров могут использоваться для жилых целей. Несколько спален, раздельный санузел, кухня. Могут для хозяйственных, мало ли у кого какие планы. И сейчас давайте перейдем. Нет, раз уж мы на участке, давайте еще зайдем, посмотрим. Вот это помещение, оно мне очень нравится. Это у нас здание отдельно стоящее, оно зарегистрировано. И хочу вам сказать еще, если есть необходимость, здесь можно делать второй этаж. Во всяком случае, проект на второй этаж есть. Это строилось по проекту. И там залита бетонная плита. То есть поднимать второй этаж, если не устраивает имеющийся дом, и использовать вот эту постройку уже как основной жилой дом. Здесь навес, ступеньки, тоже отопление, здесь теплый пол, здесь камин, сплит. То есть вот полноценная жилая комната с высокими потолками и баней. Баня с санузлом, баня на дровах. Здесь темновато. Вот такая вот. С хорошим таким банным деревянным духом. Сплит, камин, теплый пол. Все это работает, все функционирует. Санузел и баня. Подвальное помещение. Оно используется в качестве подсобного помещения, котельной. Сюда хозяйка на зиму заносила цветы, которые не хотели зимовать. И смотрите, какое светлое, просторное помещение. Можно использовать для хранения. Потолок, конечно, низкий. И здесь установлены инженерные системы. Газовый котел, фильтры, стабилизатор.
Все вынесено из дома, ничто не мешает. Кстати, обратите внимание, толщина стен. Дом этот еще простоит, Бог знает сколько лет. Основательный каменный фундамент. В гараж заглянем с веранды, когда выйдем. Обратите внимание, вот сколько мы с вами здесь ходим, вообще никакого шума. Ни машин не слышно, ни городского гула, при том, что город совершенно рядом. Сейчас еще у нас обеденное время, а утром, вечером это птицы. В общем, такие ценные моменты, которых не хватает во многих домах на маленьких участках, либо в более шумных местах. 3 ступеньки. Вот через эту дверь вошли. Еще раз повторю, дом не новый, но функциональный, ухоженный. Лестница на мансардный этаж. Мансардный этаж использовался для целей мастерской, либо летнего проживания. Смотрите, какое большое окно. Оно как раз и обеспечивает свет. И вот мы заходим в дом. На полу здесь ламинат. По планировке у нас налево санузел. Направо небольшая комната использовалась как гардеробная. Ну, может использоваться еще для каких-то целей. Прямо гостиная, кухня, столовая. И из нее выходы в 2 комнаты. Одна из них сдвоенная. То есть площадь небольшая, но всего достаточно и довольно уютно расположена. Вот такая вот прихожая. Здесь домофон, зеркало, санузел с душевой установленной. На полу плитка. Теплого пола здесь нет. Везде радиаторы. Отопление, конечно, газовое. Газовый котел вы видели. Небольшая комната направо в сторону фасада. Повторю, использовалась как гардеробная. Очень удобно. И вот здесь вот зона кухни, зона гостиной. Вот это место, можно сказать, зона столовой. Оснащенная кухня с газовой плитой, вытяжкой. Здесь выход на террасу. Вот такая вот комната. Сейчас вам покажу с разделением здесь на 2 зоны. Зона кабинета и непосредственно зона спальни. С 2 окнами, 2 радиаторами отопления в светлых тонах. И вторая небольшая тоже комната. Использовалась как спальня. То есть основной дом жилой, он небольшой, уютный. Жить в нем можно еще долго. Дом основательный. Сейчас мы поднимемся на мансардный этаж, а потом выйдем на веранду. С веранды такой приятный, хороший вид. Но нам, чтобы еще посмотреть, что у нас на мансарде. Вот такая вот комната, зеркало. Темновато, потому что я не знаю, где в щитке включается свет на 2-й этаж, на мансардный этаж. Здесь ниша, тут ниша с местами для хранения. И вот выход еще на балкончик. Отсюда прекрасный вид в сторону города, и заодно понятно, насколько близко мы находимся. Вечером все это огоньки. Вон там дома, это уже на Анапском шоссе наши многоэтажки. И в центре, центральный, в ту сторону море. А все, что близко, это сады. Постоянная зелень, тишина и красота. То есть помещение вполне жилое. Даже зимой его можно использовать, поскольку есть сплит. Можно использовать сразу, либо провести туда отопление. И сейчас мы с вами еще выйдем на террасу, балкон. Не знаю, как будет логичнее назвать. Вот здесь
Здесь обустроен стол, стулья, потому что хозяева любили пить здесь кофе утром и слушать тишину. Готовый жилой дом с отоплением, газовым котлом, подвалом может использоваться для постоянной жизни, как он и использовался. Можно жить здесь 2-3 в нем года до постройки, скажем, нового дома, если он вам нужен. Вот этот дом можно использовать как цех, можно использовать как жилой дом, можно как мастерские. Тоже все для этого есть. И отопление, и котел, и коммуникации все подведены. Вот этот дом можно использовать как гостевую, можно для себя, как комнату отдыха, как баню. И вот о чем я вам еще говорила, здесь гараж. Вот оттуда вот они ворота, въезд. И гараж, он сейчас используется для хранения. Вот по такой лесенке спускаетесь во двор с веранды или с гаража. Здесь чисто, пройти приятно. Логистически, как сейчас принято говорить, удобно выстроен двор. Вот такой сложный и интересный объект на огромном участке земли, практически стадионе. Есть у нас в Анапской, в хорошем месте, можно сказать, в самой Анапе, с готовыми насаждениями и с хорошими документами. Вот такой у нас с вами сегодня был объект на 15 сотках земли, практически в Анапе, с 3 разными домами, с организованным двором, хозпостройками и с любым функционалом. Хотите, живите сразу, хотите, делайте ремонт, хотите, сносите какое-нибудь здание, и все это можно делать параллельно. Сам по себе, что один, что второй дом, вы видели, основательные, простоят еще, если не 100 лет, то 50 точно. У кого есть интерес, звоните, пишите. Актуальная стоимость, как обычно, вместе с моими контактами под видео в описании. Всем пока!